네, 다 이렇게 카메라를 들고 계셨군요. Да, оказывается, все так держали камеру и снимали меня. 박수 소리와 함성이 안 들려서 쳐다봤더니 다 카메라를 들고 Я 계셨어요. не слышал аплодисменты, оказывается, все держали камеру. 네, 저희 연습실에서 혼자 연습하는 줄 Да, 알았어요. я дома репетирую. Да, вы как, здесь весело? 여러분 통역 제대로 하고 계신 거 맞죠? Переводчик правильно переводит, да? 네. 이 좋은 공연이라는 것은 관중들이 함께 만드는 거라고 생각합니다. Я считаю, что хорошее выступление создается вместе с публикой. 아무리 훌륭한 연주자가 연주를 하더라도 반응이 없으면 그것은 그냥 유튜브로 보는 것과 똑같아요. Каким прекрасным бы артист не был, но если нет реакции со стороны публики, то лучше смотреть просто дома YouTube. 제가 생각했을 때는 한 분이 잘 찍어서 올리는 걸 공유하시는 게 더 И 빠르다. я считаю, что лучше одному человеку хорошо, качественно снять видео и потом уже делиться. 저도 한국에 가가지고 저희 팬들이 올려준 영상을 보는데요, 되게 멋지더라고요. И я вот тоже смотрю иногда, как мои поклонники снимают видео и выкладывают, не все хорошо снимают. 이유는 카메라는 저를 찍고 있는데 눈은 저를 보고 있어서 Потому что камера снимает меня, но сам человек смотрит на мои выступления, поэтому камера снимает не меня, а голову, затылок другого человека. 제가 오늘 이제 마지막 순서를 담당하게 됐는데요. И я сегодня отвечаю за последний номер сегодняшнего мероприятия. 우리 목사님께서 오늘 긴 시간 동안 이렇게 말씀해주신 것들을 가지고 어떻게 살아야 되는지를 아마 저를 통해서 말씀하시는 가장 부담스러운 자리에 저를 Да, и 초대해 주신 것 сегодня я стою очень на важной должности, так как я должен рассказать, как в жизни должен прожить, так как сегодня в течение долгого времени говорил пастор. 가끔은 그런 생각합니다. 여기 사업하시는 분들 많이 계시죠? Да, я иногда думаю, здесь много собравшихся, которые занимаются атомами. 아무도 개척하지 않은 길을 하는데 성공이란 단어를 가지고 가기에는 굉장히 막막할 수도 있습니다. И бывает порой так, что очень сложно идти к успеху, если никакой почвы еще не основано. 하지만 좋은 성공 사례를 알게 되면 더욱더 사업에 매진할 수 있고 더욱더 빠른 길을 갈 수 Но 있고 когда уже знаешь и слышишь примеры успеха, то ты больше получаешь уверенность и можешь идти уверенно вперед. 아마 이 시간의 짧은 나눔이 그런 성공 사례 중에 하나가 되었으면 하는 마음으로 나누게 되었습니다. И я сегодня здесь стою перед вами, чтобы делиться таким успехом, чтобы это также подтолкнуло вас к такой жизни. 물론 사업가 인생은 언제든지 망할 수가 있다는 걸 전제하셔야 됩니다. Да, конечно, вы должны учитывать тот факт, что жизнь бизнесмена, она иногда может потерпеть неудачу. 오늘까지 저는 괜찮게 살았으니까 이렇게 До сегодняшнего дня я прожил неплохо, поэтому я своей жизнью делюсь с вами. 다음 주에 제가 또 이렇게 끝자락으로 Может 내려갈 수가 быть, 있거든요. вот на следующей неделе я попаду вот в такую неудачную ситуацию, и у меня будет неудача. 그때 또 다른 성공한 사람이 나와서 이렇게 Но тогда пусть придет 서겠죠? другой человек, который поделится своим успехом. 네, 되게 많은 분들이 오셨네요. Да, я 반갑습니다. вижу сегодня очень много разных людей, и я очень рад видеть всех вас. 네, 저는 한국에서 왔고요. 제가 키가 작아서 그런데 Да, 잘 я 보이시죠? приехал из Кореи, но надеюсь, те, которые сидят сзади, тоже видят меня, да? 네, 제가 어렸을 땐 키가 한 190 정도 됐었는데 Я когда был еще молодым, я высоtal 190 сантиметров, но сейчас вот с годами я немножко стал уже... 지금 192 정도로 줄어들었어요. А сейчас я вот ростом где-то метров 80. 네, 막 불편하시면 Да, 서서 ну если 보셔도 вам 됩니다. сложно увидеть меня, то подойдите ближе или можете встать вперед. 네, 이런 농담을 계속 던져봐야 어떤 개그가 Да, 먹히는지 ну 알 수 я 있어요. разными юморами, шутками, чтобы понять, какая публика здесь собралась. 제가 러시아에 처음 왔습니다. Я вот в России впервые. 근데 러시아 분들은 굉장히 매너 있고 굉장히 공연 문화가 앞서 И 있더라고요. я заметил, что здесь культура при прослушивании выступления очень хорошая манера. 근데 여기 계신 분들 대부분 한국 분들도 굉장히 많이 계시네요. Но здесь также я вижу очень много корейцев. 이로써 한국 문화가 지금 많이 또 발전해 있다는 것도 И также я 느낍니다. чувствую, что вот насколько корейская культура распространяется по всему миру. 저는 9살 때부터 작은 시골 마을에서 드럼을 쳤습니다. Я, начиная с 9 лет, находясь в маленькой провинции, начал заниматься вот драмом. 네, 한국에서는요 시골 안에서도 골짜기에 있다 해서 욕골이라는 그런 골짜기 이름이 있어요. И также не просто в провинции, а маленькой деревушке. 네, 한 마을에 6가구밖에 살지 않는 И вот в 아주 этой 작은 마을입니다. деревушке только было 7 семей, и был один дядя. 우리 교회 아이들이 다 교회를 나왔는데 3명밖에 되지 И 않았어요. вот все дети приходили в нашу церковь, и там было всего 3 мальчика, 네. 3 детей. 복음이 100% 정도된 То есть, 땅이었는데 получается, эта деревушка, она на 100% была проповедана Евангелием, и всего 3 детей. 부흥되고 나서 3명이 Да, и 되었어요. после того, как было приглашены все дети, и всего было 3. 저와 함께 다니던 어떤 형님은요 지금 한국의 K-pop 가수들을 굉장히 많이 길러낸 보컬 트레이너가 А 되었고요. сейчас один из старших людей, которые вместе со мной ходили в церковь, стал мировым тренером, который воспитывает многих кей-поп музыкантов-артистов. 네, 뭐 그 K-pop 가수라 하면 알 수도 Возможно, 있지 может быть, 모르겠지만 знаете. 뭐 아이유나
IU, 슈퍼주니어, или 동방신기, или 동방신기, 등등 엄청난 вот также других музыкальных артистов он воспитывает. 한국의 대표적인 트레이너가 То есть 되었고요. он стал один из ответственных, очень известных тренеров. 같이 다니던 누나는 이제 목사님의 사모님이 А 되었어요. также другая девушка, которая вместе со мной ходила в церковь, стала супругой пастора. 여성분이 할 수 있는 가장 위대한 직업. Я считаю, что это самая высокая должность, самая значимая должность, которую может занимать женщина. 저는 성공했다고 말하고 있지만 그 말 할 때마다 저를 때리려고 И каждый раз, когда я говорю, что она 사모님이 преуспела, она хочет меня кулаком ударить. 그리고 저는 이제 월드 아티스트 드러머가 Да, а я 되었어요. также стал мировым известным музыкантом. 제가 어렸을 때 교회 다녔을 때 누군가가 저희 교회에 쓰지 않는 드럼을 선물해 주고 갔습니다. Когда я был еще маленький, ходил в церковь, кто-то подарил в нашу церковь ударные инструменты, которыми никто не пользовался. 당연히 남자는 2명이었기 때문에 И, конечно, в церкви было только 2 мальчика, и среди них был я. 네, 드럼에 앉아갖고 그분은 я 피아노를 сел, 쳤어요. а другой человек, он сел за фортепиано. 네, 제가 드럼을 잘 치진 못했지만 저희 마을에서 제일 잘 쳤어요. Я не так хорошо играл, конечно, но именно в нашей деревушке я играл лучше всех. 아무도 따라올 수 없었고요. Да, никто не мог даже состязаться со мною. 저를 압박하고 따라오시는 72세 할아버지가 있는데 Дедушка, который был 72 года и который конкурил со мной вот в ударных инструментах. 제가 한 15년만 견디면 이길 수 있기 Да, и 때문에 мне было достаточно 15 лет продержаться, чтобы победить его. 아주 즐겁게 음악 생활을 한 것 Да, 같습니다. я вел очень веселую музыкальную жизнь. 그렇게 교회에서 부흥성회를 참여하게 되면서 굉장히 큰 집회에 많이 И я вот начал 들어가게 участвовать в разных семинарах духовных, и также меня приглашали на другие церковные духовные семинары. 한 10살 때는 몇천 명이 모인 집회에도 А когда уже мне было 들어가게 10 лет, я уже выступал на духовном семинаре, где собралось 5000 человек. 저의 레퍼토리는 하나였어요. А тогда у меня был только один репертуар. 같은 리듬을 가장 오래 치는 사람이 그 자리를 차지할 수 있어요. И вот человек, который на одном ритме мог дольше всех играть, он занимал эту должность, он мог играть. 그때는 한 곡 가지고 여러 번 2-3시간 찬양을 했거든요. И тогда вот на духовном семинаре использовали один псалом, одну песню на 2-3 часа. 그래서 굉장히 지루함을 느끼게 И 되었어요. я начал чувствовать уже усталость, и мне стало уже надоедать. 제가 지금 키가 작은 관계로 제가 좀 뒤로 올라가는데요. 이렇게 저보다 Да, 키가 поскольку 작은 я небольшого роста и сзади меня не видят, я постараюсь поднять ноги. 혹시 여기 서면 잘 보이실까요? Если я стану здесь, 예전에 이게 제 키예요. настоящий фактически. 이 느낌이었어요. 네. 저 멀리 계시지만 여기 잘 보이니까 여기 Если вы видите издалека хорошо, то я стану здесь. 괜찮으시죠? Да, ничего? 제가 드럼을 굉장히 오랫동안 연주했을 때가 이제 한 15살 때쯤 중학교 나이가 되었을 И когда 때였어요. мне стало 15 лет, я действительно стал уже профессионально заниматься ударными инструментами. 네, 교회 음악이 굉장히 지루했어요. А вот церковная музыка, она для меня была очень скучной. 날마다 똑같은 곡을 계속 Да, 반복해야 되기 때문에 каждый день, каждую песню постоянно повторяешь. 저는 가요 음악을 배우고 싶어서 윈드 오케스트라라는 곳에 오디션을 봐서 들어왔습니다. А я сдал вот, прослушивание в Wind Orchestra, зашел туда и стал членом этого оркестра, потому что я хотел заниматься эстрадной музыкой. 저와 함께 했었던 그런 멤버들 중에 가장 막내가 그때 30 중반 정도 되었을 것 같아요. И среди всех, которые участвовали в этом оркестре, самый младший именно по статусу, ему было 32 года. 네, 그렇게 형 동생 하던 분들은 지금 할아버지가 되었고. А те, которых я называл Хём, это называют так старшего брата моего в Корее, они уже стали дедулями. 그렇게밖에 할 수 없었던 아주 작은 시골 И 마을이었어요. то есть это была такая маленькая деревушка, где собралось только такие мало людей. 교회를 굉장히 많이 떠나서 음악을 하다 보니까 팬들이 또 생기게 되었어요. И я вот ушел из церкви и занимался вот эстрадной музыкой, и, конечно, у меня появились поклонники. 네, 제 팬클럽이 600명 정도가 넘었을 И 때였어요. тогда вот поклонников рассчитывалось примерно 600 человек. 네, 그때 당시에 시골에서 600명이면 지나가는 사람은 다 알 И 정도로. если вот 굉장히 в провинции 600 человек уже поклонники мои, то это означает, что каждый второй знает меня. 그리고 오랜만에 교회를 돌아가서 교회 안에 예배당을 봤는데 굉장히 지루한 모습이었죠. И вот уже давно я не был в церкви, однажды я вернулся туда и смотрю, вот скукотища. 네, 이곳에 다시 들어가고 싶지가 И 않았어요. на самом деле я не хотел уже туда возвращаться. 그래서 저는 교회를 멀리 떠났죠. И я уже вдалеке стал жить от церкви. 고등학교 때 되었을 때는 왜 패션에 관심이 И когда я 많잖아요. уже поступил в старшие классы, конечно, в этом возрасте мы интересуемся фэшном. 패션의 완성을 위해서 저는 안경을 맞추려고 안경점에 갔습니다. И для того, чтобы для вот как изюминку фэшна вот найти очки, я пошел вот надевать и искать свои подходящие очки. 그래서 제가 눈에 약시인가 그래서 시신경이 약하다 그래서 기계로 시력이 나오지 않는다 그랬어요. И что-то у меня были какие-то проблемы со зрением, и сказали, что вот через аппарат невозможно узнать какой тип зрения. 병원에 가서 자세하게 시력을 검사해 오면 안경을 맞춰주겠다고 И 했죠. ты лучше сходи сначала в больницу, проверься, и потом уже приходи со справкой.
병원을 찾아갔는데 역시나 시골 마을이라서 할아버지 의사가 И 계셨어요. я вот пошел в больницу, но эта больница была в провинции, и там меня ждал старик. 저보다 더 눈이 안 좋아 보이는 И 할아버지. казалось, что этот дедушка гораздо худшего зрения, чем я. 제 눈에 이상한 불빛을 막 갖다 И 대고. он начал светиться каким-то непонятным огоньком в моих глазах. 그때 동공 검사를 하게 И 되었는데요. тогда вот сделали проверку моих зрачков. 이런 것도 번역이 되시네요. 처음 본다. 의학 용어를. 세상에 제가 그 첫 번째 그 검사에서 И вот во время первого обследования, 두 눈의 시력을 잃게 됩니다. и во время первого обследования я теряю свое зрение полностью. 시신경이 손상돼서 두 눈이 다 빛도 보지 못하는 То есть 상황이었어요. моя нервная система зрачков, она была поранена, и я потерял полностью свое зрение. 일시적인 생각이라고 해서 집에 돌아갔다가 2, 3일을 지나갔는데도 빛이 보이지 않아서 И 저희는 вот меня посветили огоньком, я потерял зрение, и сказали, что через 2-3 дня пройдет, я вернулся домой, но этого не случилось, мое зрение не вернулось. 네, 저희 어머니와 저는 전국에 있는 의사들을 И 찾아다니고 вот я и вот моя мама, мы стали ездить по всем городам Кореи и искать хорошего врача, который может найти проблему и решить проблему. 한국에서 가장 유명한 의사에게 찾아가서 검사를 받았습니다. И вот мы пришли к самому известному врачу и прошли обследование. 대한민국에 있는 모든 눈에 대한 검사를 여러분들 옮겨가면서 이제 47가지 정도의 눈 검사를 받게 И мы 되었습니다. ездили по всем городам и примерно прошли 47 видов обследования для глаз. 검사의 결과는 더 이상 두 눈을 볼 수 없다. Был один. В дальнейшем ребенок не сможет видеть. 네, 수술도 할 수 없습니다. И даже не важно, не напрасно проводить какие-либо операции. 네, 시신경이 손상된 거는 의학적으로 어떻게 할 수가 없다고 Потому что 합니다. если нервная система она разрушена, она поранена, то это медицина невозможно разрешить. 그때 저희 어머니와 저는 의사 선생님 발을 잡고 굉장히 많이 울면서 부탁을 많이 했어요. Тогда, что я, что моя мама, мы держались за брюки врача, и мы прямо умоляли со слезами, чтобы нашел какое-то решение. 네, 한 오랜 시간 검사 받고 나서 의사 선생님은 저에게 장애인이라는 증명서를 주고 집으로 После 돌아가라고 했어요. прохождения долгой процедуры обследования он поставил печать, на документе, где говорил, что я теперь официальный инвалид. 다시 시골 마을에 들어와서 혼자 지내게 И 됩니다. вот я вернулся обратно в провинцию, в свою деревушку и стал уже проживать один. 저희 부모님은 맞벌이를 하셨습니다. А мои родители, они все оба работали. 그리고 저는 외아들이었어요. А я был единственным сыном. 네, 혼자서 집에 있는 시간 동안에는 시계를 볼 수 없기 때문에 지금이 낮인지 밤인지 알 수가 없었어요. И так как я не видел часы, я не мог знать время, поэтому я не знал, день ли или ночь. 그냥 소리가 많이 나면 지금 학교를 가고 있는 시간이구나. Если на 그리고 улице было шумно, я считал, вот сейчас наверняка эти ребята идут в школу. 또 막 소리가 많이 나면 지금 모든 일들이 끝나고 퇴근하는 А 시간이구나 потом, когда 이렇게 я 알 수 опять 있었어요. слышал шум, я думал, что вот уже после работы, после школы возвращаются обратно домой. 뭐든지 소리에만 의존할 수밖에 없는 То есть 시간이었어요. это был тот период, когда я взирал все свое внимание именно только на слух свой. 그때 제 옆에서 저를 가장 많이 사랑하고 돌봐주시던 분은 저희 어머니였어요. И тогда тот человек, который больше всего заботился обо мне, любил меня и ухаживал за мной, это была моя мама. 어머니께서는 저를 사랑하시기 때문에 제가 좋아하는 음식이 무엇인지 가장 잘 알고 계셨어요. И так как моя мама любила меня, она знала, какое блюдо мое самое любимое. 네, 그래서 가끔은 제가 좋아하는 음식들을 막 가져다 주시기도 И порой 했지만 она вот готовила мне самую вкусную еду и приносила мне это. 몸에 좋다면서 맛없는 음식들을 주기 시작했죠. Но она стала уже приносить мне ту еду, которая якобы полезна для здоровья, но она была невкусной. 청소년기에 굉장히 예민할 때 А это же переходный возраст, когда ты очень чувствителен ко всему. 눈이 안 보이는 И 상태에서 при этом еще ты не видишь ничего. 제가 원치 않은 음식을 받아 먹었을 때는 И когда я начал принимать ту пищу, которая мне вообще отвратительно не нравится, 제가 화를 내면서 던져버릴 я 수밖에 начал 없었어요. уже ругаться, я начал сердиться и кидал эту пищу. 이렇게 생각하면 됩니다. 나는 사과 주스를 먹고 싶습니다. Вот 네. можно легко так подумать. Я хочу яблочный сок. 누가 봐도 사과 주스예요. И вот это яблочный сок. 근데 먹었는데 오렌지 주스 맛이 나는 거예요. Но выпил я вкус апельсина. 그럼 순간 제가 상상한 음식이 아니기 때문에 썩었나 상했나 И 라고 생각할 수 поначалу, 있죠. так как я ничего не вижу, но я представлял о яблоке, но вкус другой, я думаю, тогда это может протухло. 늘 그런 인생을 살기 시작했어요. Постоянно тот период жизни был таким. 제가 스스로 할 수 있는 건 아무것도 없었습니다. Ничего я сам не мог делать. 단지 어머니가 주시는 음식만 받아 먹을 수 있었는데요. Я мог только принимать ту пищу, которую мне дает моя мама. 초반에는 어머니 음식을 하나도 받지 않았어요. Поначалу я вообще отказывался от любой пищи, которую приносит моя 제 мама. 몸에 손을 대는 것도 Я 싫어했습니다. даже отказывался от касания к моему телу. 네, 음식을 언제부터 받아 먹기 А 시작했냐면요. когда я начал уже принимать пищу от мамы, 한 일주일 그러고 나니까 굉장히 배가 прошла 고프더라고요. неделя, я почувствовал большой голод. 네, 뭐든지 주면 먹을 수 있는 Да, и после 상태였습니다. этого я все что угодно, которое давала мама, я стал есть. 네, 그때 저는 하나님이라는 그런
믿음이 조금씩 생겨났던 계기가 되었던 것 И мне 같아요. кажется, именно то время стало периодом, когда у меня потихонечку стала появляться вера в Бога. 바로 보이지 않는 것에 대한 믿음. То есть у меня появилась вера в невидимое. 어머니는 제 눈앞에 있지만 제가 보이지 않았어요. Мама стояла передо мной, но я ее не видел. 어머니가 아무 목소리를 들려주시지 않으면 그게 어머니인지 아버지인지 알 수 없었죠. Если она не издавала какой-либо звук, то я не мог различить маму от папы. 제가 어머니를 믿어야 어머니가 저를 사랑해서 주신 음식을 받아 먹을 수 То есть 있습니다. я должен был довериться ей, верить ей, тогда я мог получить пищу, которую она 심지어는 дает. 그것이 맛이 없는 음식일지라도 어머니를 믿으면 먹을 수 있습니다. Даже если это невкусная пища, но если ты веришь своей маме, то ты ешь эту пищу. 그래서 저는 저희 아버지가 준 걸 먹지 않았어요. Поэтому я не ел ту пищу, которую давал мне отец. 이 부분에서 빵 터질 줄 알았습니다. Вы все будете смеяться. 네, 저는 아버지를 믿지 않을 Потому 거예요. что я не доверял моей папе. 오로지 우리 어머니가 주는 것만 믿을 수 Я 있어요. доверял только моей маме и той пище, которую дает мама. 어머니가 저를 사랑하시는 그런 것은 어머니의 행동으로 알 수 있는 게 아니라 제가 어머니를 믿었을 때부터 시작되는 것 같습니다. А любовь мамы я стал чувствовать не тогда, когда она стала уделять все больше внимания мне, а когда я поверил ей. 주는 사람이 아무리 사랑해서 주더라도 받는 사람이 원치 않으면 그것은 사랑의 완성이 되지 않습니다. Как бы человек дающий не давал свою любовь и не следил за тем человеком, не ухаживал за тем человеком, но если принимающий человек отказывается от всего этого, то эта любовь неполноценна. 네, 눈이 보이지 않는 절망의 상태였기 때문에 혹시 하나님이 살아계시다면 나를 사랑하지 않을까라는 생각을 했습니다. И я, так как был в отчаянной ситуации из-за потери зрения, то я думал, что если бы Бог действительно есть, то наверняка Он оставил меня. 만약에 하나님이 살아계시다면 저를 사랑하실 거고 그리고 제가 이렇게 안 좋게 된 상황들을 하나님께서 원하시지 않으셨을 것 Я считал, что 같아요. Бога нет, так как если бы Он жив, если есть, то Он бы полюбил меня, тогда бы Он не оставил меня в такой ситуации. 하나님과 저의 회복이 일어나게 됐습니다. Но после этого я начал еще более задуматься о Боге, и у меня произошло возобновление отношений с Богом. 하나님께 기도하게 되었고요. Я начал молиться Богу, 어느 순간 감사하는 기도가 되었습니다. и через некоторое время из моих уст начала выходить молитва, исходить молитва благодарности. 정작 다 잃고 나서야 제가 남는 게 하나님밖에 없기 때문에 제가 하나님을 믿을 수밖에 없었어요. Только после потери всего я осознал, что у меня остается только Бог, и я начал благодарить Его. 근데 기적같게도 하나님께서 저에게 아주 조금씩 빛을 보여주게 되었습니다. Но совершилось чудеса, и потихонечку, понемножку Бог начал возвращать мне свет. 의사 선생님께서는 너무 많이 놀라셨어요. Врач, конечно, он пугался, он был впечатлен. 의사가 할 수 있는 일은 제 장애 등급을 내려주는 일밖에 할 수 없었어요. И то, что оставалось врачу, понемножку понижать уровень инвалида, который было мне прописано. 그래서 저는 아직까지 장애인증을 갖고 있습니다. И я до сих пор имею статус инвалида. 하지만 저는 눈이 너무 잘 보여요. Но я сейчас прекрасно вижу. 네, 너무는 아니지만 어느 정도. Не то, что совсем прекрасно. 그렇게 의사가 제 말을 믿지 못할 때도 있었어요. И было время, когда врач он не мог доверять моим словам. 무슨 말을 믿지 못했냐면요. Каким моим словам? 기계로는 수치로는 눈이 안 보인다 그랬는데 눈이 보인다니까 믿지 않는 거예요. Потому что если проходишь обследование, аппарат говорит, что я ничего не вижу, но я говорю, 제가 что я вижу. 반항의 의미로 운전면허증을 따왔습니다. А потом, как доказательство, как упрямство, я сдал экзамен и получил право на машину. 근데 의사는 더 이상 이걸 인정할 수 없기 때문에 저는 운전면허증과 시각장애인증 둘 다 갖고 있어요. И дальше он мог признать, он не снизил уровень инвалида, поэтому у меня есть и документ об инвалиде, и также у меня есть право на машину. 이 일을 통해서 다른 사람 몰라도 저는 알고 있었습니다. И может быть другой человек не знает, но я точно знаю, 하나님은 살아계십니다. что Бог жив. 아멘. 적어도 저희 하나님이 살아계셨습니다. По крайней мере, мой Бог был жив. 자, 그리고 저는 하나님을 위해서 무엇을 할 수 있을까 생각을 Тогда 했어요. я начал задумываться, что я смогу сделать уже сам для Бога. 최고의 드러머가 돼서 하나님께 영광을 돌리자라는 마음을 얻었죠. Я принял решение, что я стану самым лучшим ударным инструментальщиком и буду прославлять имя Господа Бога. 자, 노트를 꺼내서 저의 꿈을 적기 И 시작합니다. я достал блокнот и начал записывать свои мечты. 하나님이 살아계시다면 이 정도는 해야지 하는 아주 인간이 할 수 없는 꿈을 적기 Я 시작했어요. начал туда записывать такие вещи, которые неисполнимы человеком. Но я считал, что если ты хочешь прославлять имя Бога, ты должен все это выполнить. 한국의 최고의 아이돌 가수와 함께 활동하는 거 모르는가요? Во-первых, я хотел сотрудничать со самым известным эстрадным музыкантом Кореи. 허구한 날 신문 기사에 뭐 드러머 리노가 이랬다 저랬다 아무도 관심 없지만 네, Ну, конечно, там никто не интересуется этим, но я хотел, чтобы во всех газетах говорили обо мне, что вот дромер Лино, он вот сотрудничал с кем-то, с кем-то. 전 세계를 돌아다니면서 공연하는 거죠. И также ездить, устраивать международное турне. 제 앨범이 나오는 거예요. И также выпустить свой собственный альбом.
라디오 진행을 하는 것도 И 꿈이었어요. также у меня была мечта вести собственное радио. 정말 하고 싶은 걸 막 적었던 것 То 같아요. есть, мне кажется, все, что я захотел, я просто все это записывал в блокнот. 혹시 여러분은 꿈이 5가지 이상 되시는 분들 한번 손 한번 Поднимите 들어보실까요? руки, у кого больше пяти мечты. 욕심이 굉장히 많으시네요. Да, все уже такие амбициозные. 자, 꿈이 10가지 이상 된다라고 А у кого 생각하시고 есть те, которые больше 10 мечты? 아, 제가 그럴 줄 알았어요. Я вот знал, 너무 많으시네요. вот те, которые вот я предполагал, они вот подняли руки. 자, 20가지 이상 되신다. У кого вот 20 오, 진짜요? На самом деле так. 아, 대단하시네요. Да, действительно это 제가 possible. 20가지의 꿈을 적고 서울에 올라왔어요. И вот как раз таки я записал в своем блокноте 20 пунктов своей мечты и поехал в Сеул. 그리고 그 꿈을 위해서 시작한 것은 연습이었습니다. И для того, чтобы осуществить свою мечту, я что начал? Начал с репетиции, с репетиции. 하루에 16시간에서 18시간 동안 연습하게 В день 돼요. я занимался по 16, по 18 часов. 그 연습하다 들으면서 잤어요. И я занимался, потом засыпал уже на инструменте. 네, 잠자는 시간은 2시간, 3시간 빼고는 항상 음악을 하고 있었습니다. А вот помимо вот сна, я на сон тратил где-то 2-3 часа, я тратил все оставшееся время на практику. 언제 꿈이 이루어질지도 모르고 그렇게 하다 보니까 굉장히 성격이 예민해졌겠죠. И, конечно, ты не знаешь, когда ты достигнешь своей мечты и занимаешься всем этим подряд, и поэтому мой характер стал очень-очень острым, чувствительным. 네, 20살 중반이 되었을 때 제가 적었던 모든 꿈들을 다 이루게 А 되었습니다. когда мне стало 25 лет, я осуществил все пункты мечты, которые я записал. 하지만 저는 꿈이 이루어질지도 모르고 계속 연습하고 신경이 예민해져 А 있었어요. я и этого не замечал, что я исполнил все свои мечты, я был очень остр, я был очень чувствительный и продолжал заниматься. 그때 당시에 제가 이제 한국의 음악 프로그램에서 제가 담당하는 가수가 1위를 많이 했었거든요. И как раз таки тогда вот те артисты, с которыми я сотрудничал, они часто занимали первую строчку чарта. 정말 친구들하고 그 패스트푸드점에 가면 거기 있는 TV에서 제가 항상 드럼 치는 모습들이 계속 И 나왔었어요. постоянно я видел себя, который вместе выступал с этим артистом на сцене, когда я приходил в фастфуд-ресторан и видел вот в экране. 하지만 문제는 Но была проблема, 한 달을 가지 못했어요. что это не доходило до месяца. 그 가수가 1위에서 내려오면 다른 1위 가수를 찾아야 되거든요. То есть, потому что если вот этот артист занял первое место, то нужно срочно искать уже другого артиста, который займет первое место. 그리고 막 일을 하는데 두 번째 가수가 1위를 했습니다. И вот работаешь, сотрудничаешь, и вот другой артист стал на первом месте. 너무 기뻤지만 그 가수는 거의 일찍 지나갔어요. Но вот это первое место, вот первенство не длилось еще меньше. 그리고 저는 또 가수를 찾았는데 또 1위가 된 거예요. И вот я нашел еще другого артиста, он также опять занял первое место. 무슨 황금손인지 손만 대면 1위가 Не знаю, вот 됐어요. как только сотрудничают со мной, они сразу занимают первое место. 지금까지 총한 여러분들이 이름만 대면 알 수 있는 가수가 한 40팀 정도는 되는 И 거예요. примерно, наверное, 40 групп, которые вы знаете, достаточно известные, которые занимали первые места, сотрудничая со мной. 문제는 흘러간 가수라는 겁니다. Но проблема была в том, что все эти артисты были проходящими. 그때 저는 Я 생각했습니다. тогда подумал, 세상에 영원한 건 하나도 없구나. оказывается, в мире нет ничего вечного. 1위는 잠깐입니다. Первое место – это все проходящее, это все мимолетное. 제가 돈을 많이 모았을 때 걱정이 뭐였냐면요. Когда я зарабатывал очень много денег, какие у меня были сомнения и переживания? 유명한 가수 없이는 저는 아무것도 아니라는 Я 겁니다. понимал, что без известного артиста я никто. 저의 존재에 대해서 И 생각해봤어요. я начал задумываться о своей проблеме. 많은 사람들이 리노 형처럼 되고 싶어요라고 많은 사람들이 저에게 다가왔어요. Многие подходили ко мне и говорили, ой, я хочу стать таким же, как ты, Лино. 근데 저의 모습은 어땠냐면요. А 굉장히 каков был 예민해져 мой образ? 있고요. Я был очень чувствительным, острым. 누가 상담을 받아서 전 잘 못하겠어요. 그러면 네가 연습을 못해서 그러면서 이제 사람 무시하게 되고. Да. А если кто-то подходил и говорит, ой, это мне сложно сделать, я не могу, я говорил, что это от того, что ты мало практиковался, и я с презрением относился к таким людям. 모든 프로 연주자들이 저의 경쟁 상대였습니다. И для меня все профессиональные артисты, они были конкурентами. 다른 사람이 1위 하는 꼴을 못 봤어요. И я не мог смириться с тем, чтобы другой человек, с которым я не сотрудничаю, занимал первое место. 대종상 시상식에 제가 아닌 다른 사람이 섭외되면 잠을 못 잤습니다. А если на такой большой фестиваль, который проходит раз в год, приглашали не меня, а другого человека, я в эту ночь вообще не мог даже уснуть. 굉장히 많이 담배를 피게 И 되었어요. я стал очень много курить. 술도 많이 И 먹고요. я стал принимать очень большом объеме алкоголь. 욕도 많이 하고요. И я, конечно, также стал ругаться очень много. 세상에서 제일 거친 То 사람이었어요. есть я стал самым жестким человеком в мире. 제 자리를 지켜야 됐기 Для 때문에. того, чтобы сохранить свое место. 근데 어느 날 제가 하나님께서 저의 모습을 바라보게 하셨습니다. Но в один прекрасный день Бог дал возможность меня со стороны. 제가 가진 이 모습들이 하나님이 원하시는 모습인가에 대해서 생각을 해봤어요. И я начал задумываться о том, нынешний мой образ, он угоден ли Богу или нет. 여러분이 생각하셨을 땐 어떻습니까? Как вы думаете, как вы считаете?
하나님이 원하시는 삶 같았습니까? Этот образ, он угоден Богу или нет? 누가 봐도 아니었어요. Да, кто бы ни посмотрел, этот образ не годится. 진정한 성공에 대한 생각을 해봤어요. И я начал задумываться об истинном успехе. 저에게 삶의 의미가 무엇인가라도 생각을 했죠. И я начал задумываться, в чем смысл жизни. 그리고 저는 그 모든 생활을 청산하고 예수님께 돌아오게 됩니다. И я полностью отдалился от своей прежней деятельности и вернулся полностью к Иисусу. CCN 팀에 들어갔어요. И я вошел в группу христианских восхвалений, группу, которая восхваляет христианский гимн. 근데 문제는 거기는 돈을 주지 않아요. Но проблема была в том, что там мне не платили. 제가 돈을 써가면서 하는 곳이었어요. Там было то место, где я проводил свою деятельность, тратя свои деньги. 그렇게 계속해서 하나님께 더 깊이 들어가고 있던 때였어요. И это был период, когда я еще больше, глубже проникал и встречался с Богом, и был в общении с Ним. 아시아 투어를 하게 되는 계기가 И 돌아왔었습니다. вот вернулась возможность провести вот азиатский турне. 제가 누군지는 말 못하겠지만 어떤 정말 슈퍼스타가 저랑 일본 투어를 같이 가자고 하면서 저에게 딜을 했었어요. И я вот не могу сейчас назвать имя артиста, но вот очень известный артист предложил мне провести такое Азия-турне и предложил мне вместе поехать в Японию. 실제로 그 가수가 뉴스에 나오기를 그 일본 투어 한 달 만에 100억짜리 빌딩을 샀다라고 뉴스에 И 나왔어요. потом в дальнейшем в новостях показывали, что проведя такое турне в Японии в течение недели, потом он купил в Корее здание за $10 миллионов. 하지만 전 그 가수가 일본 투어를 하지 않고 선교 여행을 갔습니다. А я отказался от такого предложения, и я поехал в поездку миссионерскую. 너무 많이 뜨거웠기 때문에 저는 열흘 동안 17번의 콘서트를 하게 됩니다. И в течение 10 дней я провел 17 выступлений, так как я тогда был очень духовно горячим. 하나님을 위해서 너무 기뻤어요. Потому что я был рад, что я могу такое сделать ради Господа Бога. 근데 마지막 날 제 발목이 너무 아팠습니다. Но в последний день я почувствовал очень большую сильную боль в своих ступнях. 순간 걸을 수 없는 상황이 왔어요. И я понял, что я уже не могу ходить. 빨리 한국에 가서 검사를 맡아보라고 했습니다. И сказали, чтобы я скорее вернулся в Корею и прошел обследование. 그때 사실 저는 심장병 어린이를 돕고 있었던 그 단체가 있었기 때문에 굉장히 유명하고 저를 잘 봐주는 의사가 이제 저한테 검사를 자세하게 И 해주셨어요. тогда я спонсировал общество, которое помогает по всему миру детям, которые страдают заболеваниями вот сердца. И вот врач, он также был хорошо знаком со мной, и он обследовал меня. 그 의사의 결과로는 더 이상 걸을 수 없습니다라는 판정이 나왔습니다. И он сделал такой вердикт, что в дальнейшем вы теперь не сможете ходить. 너무 관리를 안 하고 오랫동안 드럼을 쳐서 모든 연골이 다 파손되고 인대도 다 끊기고. И было сказано, так как вы не следили за своим здоровьем и в течение многого времени занимались, все ваши сухожилия, они все стерты, и теперь вы не сможете ходить. 뼈 조각이 떨어져 나가서 И не просто сухожилия стерты, также кусочки костей, они разлетелись. 뼈에 점점 염증이 심해지고 있다고 И 했습니다. поэтому воспаления, они постоянно, не только они появляются, они становятся распространяться. 인공적인 수술을 하지 않으면 발목을 뼈를 절단해야 될 수도 있다고 И 했습니다. сказали, что если вы не будете проводить операцию хирургическую, то в конечном счете вам придется ампутировать ногу. 저는 선택해야 И 됐습니다. мне пришлось выбрать. 제가 인공적인 수술을 하게 되면 드럼을 연주할 수도 없을 수도 있다고 하더라고요. Да, если я проведу такую хирургическую операцию, пластическую операцию, то я в дальнейшем не смогу заниматься музыкой. 드럼을 포기하고 제가 인공 수술을 해야 될지 То есть отказаться от дрома и провести такую пластическую операцию. 아니면 한 달이든 두 달이든 언제가 될지 모르지만 그 짧은 인생 동안 드럼을 연주해야 할지 선택해야 했습니다. Или же ждать месяц, или там 2 месяца, или год, пока я смогу ходить, пока я смогу играть на инструментах и просто пользоваться этим временем. 그때는 저는 제가 눈이 한 번 안 보였었기 때문에 하나님을 강하게 믿고 있었어요. Но это было то время, когда я уже испытал на себе силу Божью. Я же прозрел вновь, и я тогда очень сильно держался за силу Бога. 그리고 저는 뼈 조각, 뼈에 떨어져 나간 조각만 제거하는 수술을 하고 그냥 퇴원하게 되었습니다. И я просто сделал операцию по удалению того кусочка, который отлетело из моей основной кости ноги, и я потом вышел из больницы.